Византия спит, завернувшись в лето. Море синее выцвело, словно ситец, окуная перо в ледяную лету, сочиняет историю летописец. Холодна история и протяжна, а рукой поднимешь не больше свитка, но сквозит оттуда темно и страшно, пустота, не знающая убытка. Тесновато в келье, растущей прямо из сухой земли, четырьмя углами. И София спит в сердцевине храма, где продольный свет полирует камень. Летописец пишет, а ветер носит ледяные лески по убогой келье. Византия мощно вступает в осень, оттого так много вокруг веселья, бесконечных перов и роскошных казней. Вот о чем он пишет при свете свечки, что последним вором быть безопасней, чем сидеть на троне смирней овечки, что страшнее солнечного затмения, то, что дух гнетет, помрачая разум, и двуглавый орел равнодушной тенью половину земли накрывает разом.